Це, у нас є 4 предмети, так? Глок, Кольт, Хеклеркок і Форд. По Форду е і прокурор ставив питання обвинуваченому. він сказав, в мене дійсно був гумостріл, Форд. З цього приводу я надам документи. Копію надав, наступне засідання, надасть оригінал для того, щоб суд е порівняв. Це на Кожен обґрунтовує свою версію. Да, ми більше ставимо під сумніви докази сторони обвинувачення своїми доказами. потому что время, как заявление прокурора, нам то есть, так и не был предъявлен второй э, с код, который бы подтвердил что-либо, он мне брал плюс, э, насколько я помню, нам э, не были э, предъявлены НСК, ну, там говорилось, что НСРД записи с том э, где можно было послушать, э, о чем мы с ним договариваемся. Просто я передавал, то есть он меня спросил, э, он, там есть, должно быть запись, я ее смотрел, НСРД отдельно. Почему-то здесь у нас в суде не предъявлялось, где кот говорит, что у него там проблемы, где он проживает. Я говорю, единственное, что я могу помочь, это вот резинка. И мы с ним договаривались об обмене. Потом мне он предложил деньги. Я предоставляю документы, что это был резинострел, который не попадает под уголовную статью. Там максимум административка 185 гривен штрафа. Как в процессе э, от меня через кота э, следователя и потом эксперта он вдруг стал огнестрелом, это уже нужно э, спрашивать у эксперта. Вот просто у меня есть оригиналы документов, где говорится, что этот предмет является э, предметом для выстрела бумовых пуль, и, соответственно, там для того, чтобы его чем-то заниматься переделывать, там нужна серия, серьез... там не просто дома разобрал и переделал. Это нужна серьезная э, работа, я так понимаю. То есть это нужно... Э, если это по факту, если в, в пакете не находится сама резинка, почему с заключением, что это огнестрел. Хотя это бывает э, часто у экспертов, когда они берут предмет, а потом оказывают трубу восточную, а потом она оказывается огнестрелом. То есть почему мы подняли вопрос, что э, три предмета. Хеклер-Кох... Э, которые из изымались в Лексусе, и вот этот предмет, э, хотелось бы посмотреть, где они, во-первых, потому что их нет, я так понял. Чисто. Кроме добавок, пакеты, и мы измеряли по списку Ой, все предметы. Да, я это манипуляция. Просто, я сразу... Да. Да. Я сразу сказал, что там нету этих Добре. предметов. Доброе, Ваша позиція суд постановив відмовити у задоволення клопотання Дем'янчука про матеріалів кримінального провадження копії керівництва з експлуатації пристрою для відстрілу набою з гумовими кулями, оскільки будь-яких даних, які підтверджували факт придбання і володіння саме Дем'янчуком цим пристроєм. Немає так Цей это не документ, есть. не доводиться, так, ну ми зараз вирішимо питання з приводу конкретного документу. Є справка про те, що он купався. Ну, де справка? Ну, ми подаємо копію для самі. Ну, Тут ну, немає копії довідки. Тут немає копії довідки. А... Це копія якогось документу загально доступного. Там номер, номер, там є номер цього предмета, який числиться в уголовному ділі. Пожалуйста. Берите если не ошибайтесь, то там. А не просто. Давайте у вас будуть довідки, оригінали, ви звірите, ви ж будете знайомитись зі справою, і тоді заявите клопотання. Маркування. <говори> ну, Д700. Де, де, вот, так, а в матеріалах 77. Да, да, да. Написано ручку. Это так зовут выписывает. Я вписываю. вообще, я так на разумею, надо продевать это разом с оригиналом. Ну, мне кажется, еще один пока этот документ ничего не Так. А, подождите, у прокурора есть что вот эти предметы... Давайте, давайте, Ну, не доказывал. Свидок есть, нет, отсутствует. Видео есть, что это да, я. Нет, нету сказать, ничего. Да я просто хорошо чтобы вы э, все прокурорские попытания э, у вас удовлетворяются а всем.